Новый способ приготовления ужина. Вот. Бревно. Сюда можно поставить сковородочку. А там горит. Горит там, горит. Ужас, как горит. Ставишь сковородочку. Фу. И жаришь яйца. Вот отсюда видно, как горит. А? Это жар. Вот, пожалуйста. Называется канадская свеча. Вот ставишь сюда, что хочешь, сковородочку, не сковородочку. Тут очень горячо, как будто на плите.